Духаем? Нет. Вообще не как. Вообще не Это дюшес. А покажи полностью бутылочку. Полностью у нас есть дюшес? Да ну показывай, не бойся, дюшес. Хочу себе такой купить. Дюшес? Ну не стоит. Хочу детям мы тоже такой купить. Вкусный? Детям? Тем более не стоит. А вам сколько лет? Сколько лет? Сколько дашь все мои? 25. Не угадал. А сколько? Много. Больше, чем ты дал. Капец. Видите, как молодо выглядите. Я сразу и не понял. Понял. Душей спасает. Это Алексей молодости получается, или что? Получается, синий бог нам в помощь. Ну, главное, что духовно. Духовность это наше все. Русская православная духовность. Духовность. Русская, да. Значит, ты русский. Исконный такой. Настоящий. Настоящий. Красава просто. Чисто ты глаза. Вы знаете, я как-то читал работу там 16 века, как э, раньше нам э, в Москве э, это освячивали пиво. Так короче, чтобы, чтобы пиво было качественным, без ГМО там все дела, поняли? Там, короче, икону опускали, икону опускали, вот так, икону святого. И пиво ставало качественным. А кто ты, а кто ты на самом деле? Скажи нам, пожалуйста. Призрак. Не, ну серьезно. Я призрак летки. Откуда ты? С Харькова. А Харьков Россия, я поняла. Харьков, конечно. Это Русь. Главное, что не Московия. Знаете, что такое Московия? Московия. Не, не знаем, сука, Московия. Давай расскажи нам. Мы вот послушаем. Открываете первую газету. 1703 года на России, так называемый. А там написано на, прямо на титульной странице «Ведомости в московском государстве и окрестных странах». И потом откроете малую советскую энциклопедию, и там будет написано, что «Московия». существовала до 1721 года это латинское название Московского государства, но никак не Руси. Подожди, это Петр Первый же придумал название Москва. Да, Петр первый, да. А помните еще в каком году? Ну Ну топишь ты, короче, за русских. Подожди, а когда была. За, за Русь, но только не за Московию. Первая мировая война, когда настала. Вот это интересный вопрос. А ну просветите меня. Просветите меня. Ну просто я тебя хочу просветить. А он не знает. Ты не знаешь? А я да, я вот не очень образован. Можете Можете просветить. Так ты же на украинском мове разговариваешь? Где? Куда? Куда? Где, куда? Ты, да куда? Да, он, куда это? Я еще не начинал, я еще ничего не начинал, дорогуша. Когда началась первая мировая, скажите? Стрим идет, стрим? Нет, конечно. Да конечно. Мне стримов не бывает. бывает. Я ж призрак чатарлетки. Кто по нашему не Пять... <laughs> Не пойму. Я сказал, русин украинец с Харькова, а вы московиты. А мы московиты, да. Вот. А ты знаешь, московиты? Ну, кто? Ну, я не знаю, ты же нас называешь московитами. Ну вот, значит, вы московиты. Ты сказал, что мы московиты. Ты можешь нам определить, почему <с> мы <child> московиты? <voice> Ну потому что ваше государство было московским, ваши монеты рубли Петра назывались московскими рублями, ваши газеты в московском государстве, у вас карты э, Семена Ремезова, на которых пишется Московское царство, у вас летописи, в которых пишется Московское государство, московский народ, московский язык и так дальше. Это все ваше наследие очень дальние. И вот вы попытались попытались заимствовать в Руси, в Украине, как раз таки ее древнее название Русь, которая находилась в узком смысле всегда здесь. И поэтому мы не признаем это название, как не признаем аннексию наших территорий, оккупацию наших территорий, захват наших территорий сейчас. Вот и все. Сейчас. Вот и все. Мы захватываем вашу территорию? Э, ну да, как бы. Как бы? Подожди. Кто захватывает вашу территорию? Ну вот московиты пришли как в 16 веке и захватывают. И захватывают. А в 16 веке была Украина? В 16, да, одни из первых как раз таки упоминаний э, географическое название Украины есть в конце 16 века. Украина, Украина или нет? Чего? Чего? В 16 веке была Украина. Первое упоминание в 12 веке, я вам больше скажу. Я вам больше скажу. <свеч> Друг, когда была первая мировая война? Скажи мне, пожалуйста. Чего? Чего? Когда была Первая мировая война? Так я же вас спрашивал. Ты мне надо надо уже отвечать или как? В 1914 <свеч> году, 3 О. сентября. Была Первая мировая война. Двадцать восьмого 28 июля. В восемнадцатом году. Если ты не знаешь, я тебе просущу. Какое число? Так, Какое число? Послушай меня. Да -да. Как такого Украина никогда в жизни и не было? Ей отписали об практически областях Ленин, Крыма, ага. Адал Хрущев, и Краев завоевала в 1912 году. Если ага. ты не знаешь историю, какого ты сюда лезешь. Скажите мне, пожалуйста, а почему если Украины не было, то я ее нахожу в ваших собственных архивах? 1677 году, где написано «Украинское княжество имеет своего князя Украины». И это все есть государством, которое признается Османской империей. Османской империей когда она признавалась? В 1677 году Акты Южной и Западной России Том 13, страница вроде 180 Открывайте, читайте Откуда? От каких-то времен читаешь? Ну, это оригинальное письмо Ивана э, Серка, Кошевого атамана, за 1677 год, 17 век. 17 век. Я, я поняла тебя. Князь Владимир когда признал э, крещение Руси? Ну, в каком году, давайте. В каком году, давайте. Ну, я тебя спрашиваю, ты, ты же такой промолвный. 988. Мы 98 98 перейдем. Если ты разговариваешь харьковой на украинском мове, давай придем на украинском мове. Давай, скажіть мені, будь ласка, чому в актах ем, Південної і Західної Росії згадується українська, українська держава в 1658 році на рівні з Польською, в ем, якраз такі листі одного валашського князя. Валашського князя. Давління, Усколь. Паляніце, скажімо, це Паляниця. <палянця> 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 Что? Я не совсем разми. Не совсем? Ну, <рикал> на украинском языке, давай поговорим. Поляница. Поляница? Поляница? Ну, говори, Поляница. <рикал> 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 мы же поляница, мы же правильно, нет? Правильно, нет? <рикал> ну, может быть, неправильно. А ты правильно говоришь? А что такая поляница скажи Что скажи Это хлеб. Какой? Какой? Круглый. Ага. Это, э, это скорее так называют, э, все называют поляницей, весь хлеб? Весь хлеб. Нет, это не у нас, это у вас. Мы же про вашу украинскую мову говорим. Ну, я говорю, это скорее это весь хлеб так Называется. называется? Э, смотри, вот мы, я про Россию вообще не говорю. От России она вообще отдельно. А, все, ладно. Вот Украина есть, да? То есть с Харькова, правильно? Ага. Привет, мама. Скажи, поляница. Я же сказал вам, поляница. Неправильно ты говоришь. А как? А как будет правильно сказать, Смотри, со мной сидят две украинки из Донецка, и они говорят, что ты неправильно говоришь. А ну-ка, скажите украинки из Донецка, как будет поляниться. Правильно. Как будет поляниться. Смотри. Ты скажите, же, будь ласка, вы же с Донецка две украинки, как будет правильно? Будет правильно. Ну, я буду. А ну. А ну. Хайкивчайна. Да Ну Хайки ты же неправильно говоришь. Поляница. Поляница. Ого. А я не знал, что это так треба сказать. А может это еще раз повторить? В каком князь году Владимир святил Киевскую Русь? В каком князь году? Да. В том самом, что и начеканил свою первую золотую монету, на каком изображен Тридуб. 988. 988. Ребят, ребят ну, пожалуйста. вы когда шли за, за хрена тульным Зеленский, вы сначала изучите свою историю. <laughs> Учите историю, не позоритесь. Вот это я, я обожнюю эту фразу, когда э, перескакивают с Володимира до Зеленского. А, Володимир Зеленский, когда хрестил, да, Русь? <laughs> я так вы Чи що? Она вас Чи що? погубила. Кого? Кого? Я Того, вас погубила, заболію. правильно? Ой. Так я не зрозумів, московити, чому ви прийшли захоплювати нашу русь? Ви мені так і не відповіли. Ой. Ой, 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 ой. За своего князя Зеленского. Ви же понимали, ой. о чем вы говорите. Слухайте, будь ласка, поясніть мені, чому ви ведете себе як німці в 41-му? <турі> Знаєш о чем? Водішес. Коли oh, наш Путін, bring... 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 вам треба готувати паспорта. А для чого нам паспорти? Щоб підтиратись чи щось з ними робити, ці російські паспорта? Вони що взагалі значить? Що взагалі значить? Крестил Киевскую Русь. Киевскую Русь. Так не Московскую же. А причем, а чём Москва к Киевской Руси? <соединяющие> Киевская Русь. Когда князь... Влад... А почему Москва к Киевской Руси? Киевская Русь. <соединяющие> Тут а причем Москва, когда крестили Киев, когда крестил князь Володимир Киев, у Москвы еще не пахло, там только жабы вот так сидели, и кваток было, вот, дюша спили. спили. Так, а, а что не московская? Таке московське... Русь. тут уж Московська Русь. Верно, есть Киевская, есть Русь, есть Московія, А вы то причем Кня... к нашему князю Володимиру, который крестил нашу Русь. В узким смысле по Бусваеву, по Тихомирову, по Данилевскому, по Поселкову, по е... Насонову, Рубакову, Бенсову, и другим историкам. В мозком смысле. Русь, Україна, Вот територія України, Откуда и пошла это, Русь дальше захватывают другие території. Вы-то при чем? Вы-то при Украина – это Русь. В каком году? О! Видите, в 988 году Володимир уже холестил в уже уже в Киев. А Москва тогда где была? Москва тогда где была? Москва где была? Я была в бы эпицентре России в тот момент. А с тобой сейчас... Пью. Просто Владимир на... Все всё Москву, и ваш Киев. Ты готова на песню спеть украинскую? Готовь? А напиши, а напиши, напиши, когда основали Москву, в каком году основали Москву? Основали Москву. Киев, Россия! Тих, тих, тих. 1147 году основал Москву. Представляешь, через почти 200 лет после крещения Киева. Я не рупит, не знаю, <пасых> <пасых> <пасых>. Мне так подобаете что вы эту песню включаете. Знаете, уже руки, я не знаю, сколько, довольно много, но До сих пір її так слухають активно на Росії. Це ж прекрасно, чудово. Поглинають українську культуру. Молодці, головне, щоб її не захоплювали. Голічки! А що ви наші пісні слухаєте? Алло? А ти китаєш на своєму стрімі! Наш народ. Ми любимо українців, ми не проти, але наш Наш народ. Боже, та з вами не дай не дай Боже з вами боротися і тим більше будь там вашим народом і, і щось подібне. Ну це ж перестах. Все, що люблять росіяни в українцях, це їх пісні, це їх культуру, яку вони потім просто поглинають, жирають. І головне, щоб українці були завжди підпорядковані цим росіянам. Це інше не важливо. Це інше про те, що вони хочуть самовизначати, що вони хочуть мати свою державу, що вони хочуть незалежність, це все не важливо. Це просто от, от ця машина пропагандистська, вона так і працює. Бо ти мені скажи, будь ласка, альо, ти скажи мені, що там, квацаєш? Де ти працюєш? Де ти працюєш? Давай Давай. місце. Давай. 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 Давай! Що Давай! Давайте, гуляйте. Оце все, ця вся руська культура. Самому своєму істинному обліку, один твій лайк це 10 нових глядачів, рекомендованих алгоритмами Ютуба. Проте, через безкінечні атаки російських ботоферм, український контент опинився в тіньовому бані. Підтримай українських блогерів лайком та підпискою не тільки на Ютуб, а й в телеграм-каналі, щоб мати доступ до всього матеріалу використаного відео. Слава Україні!